Почему котикам нельзя мочить уши? Кошки имеют сложное строение слухового аппарата. Он очень извилист, поэтому если вода попадает в уши, она не вытекает, а остается внутри. Это может привести к воспалению среднего уха. Из-за воспаления может развиться инфекция, а это очень опасно, поскольку мозг кошки расположен близко к слуховому проходу. Воспалительный процесс может перейти на глаза, и они начнут слезиться или гноиться. В таком случае кошку придется лечить антибиотиками.